Всем привет, мои дорогие, меня зовут Карина, я живу в США с 2019 года, здесь я получила бакалавриат и сейчас работаю. Идея этого видео пришла ко мне не просто так, я очень хорошо помню тот момент, когда я буквально терялась в вопросе, на кого мне стоит отучиться, чтобы это не заняло 4-10 лет в университете, не тратить на образование баснословные деньги и в то же время, чтобы это реально приносило мне хорошую зарплату в будущем. Здесь я сразу хочу оговориться, что в этом видео мы будем говорить именно о получении американского образования, а не просто нужного сертификата в какой-то определенной области, хотя этот вариант тоже есть, и я скажу об этом в конце видео. Я провела огромный ресерч, читала, спрашивала, сравнивала, сомневалась, и тогда я поймала себя на мысли, почему никто не собрал всю эту информацию просто в одном отдельном видео. Поэтому сегодня я хочу поделиться этим с вами, просто отрываю от своего сердечка всю ту информацию, которую я так долго и тщательно собирала, чтобы вам не пришлось проходить через тот же долгий и нервный путь, через который проходила я. Итак, для начала давайте быстро пройдемся по системе образования в США. Здесь есть два основных пути получения высшего образования, то есть первый — это классический путь, обычный университет или колледж на 4 года, где ты получаешь bachelor's degree, то есть бакалавриат. Но всем известно, что бакалавр в США обойдется очень дорого, примерно в 40-50 тысяч долларов, если учиться все 4 года. И из-за этого многие студенты берут student loans, то есть кредиты на образование. Вы тоже можете взять этот кредит, но я это абсолютно не рекомендую. Люди выплачивают эти кредиты годами. Мы говорим про года, иногда почти всю свою жизнь. И это просто сумасшествие, по моему сугубо личному мнению. И поэтому неудивительно, что многие ищут более быстрые и, самое главное, доступные пути для получения образования, чтобы быстро выйти на работу и чтобы это не занимало много лет и огромных денег. Поэтому второй путь, о котором люди либо часто не знают, либо почему-то не воспринимают его всерьез, это community college, после которого ты получаешь associate degree, либо по-нашему степень младшего специалиста. Обычно в этом случае можно получить образование примерно всего лишь за 2 года, 1,5 года, в зависимости от вашей специальности, и либо сразу выйти на работу, либо перевестись потом в 4-годичный университет, если вам этого хочется, и продолжить обучение там, что уже сохранит вам много денег, так как community colleges намного дешевле. Обучение обычно выходит в районах 5-10 тысяч долларов в год. Один из самых огромных плюсов здесь — это гибкость. Ты можешь легко совмещать учебу с работой. Многие программы позволяют учиться онлайн или даже гибридно, так что можно подстраивать обучение под себя. Либо же ты можешь выбрать другой путь и получить студенческую жизнь, так как сделали многие мои знакомые. Студенческая жизнь — это клубы, мероприятия, возможности познакомиться с людьми, которые также учатся и работают в США. То есть ты можешь построить связи, что я считаю очень важным. Итак, не будем затягивать. Номер 1 среди самых лучших и выгодных специальностей с associate degree я считаю dental hygienist, то есть по-нашему специалист по полости рта. Обучение занимает примерно 2 года, либо у вас есть вариант с интенсивным обучением, что занимает примерно 1,5 года, но я сразу говорю, это будет очень сложно. Зарплата здесь составляет около 80-120 тысяч в год. Плюс этой профессии в том, что она востребована почти во всех штатах, так что найти работу не составит особого труда. Кроме зарплаты, здесь также гибкий график, относительно низкая физическая нагрузка по сравнению с другими медицинскими профессиями, возможность развиваться, то есть после нескольких лет опыта можно перейти в более крупные клиники или даже работать с эстетической стоматологией, что, естественно, увеличивает зарплату. И, честно говоря, для тех, кто хочет быстро получить престижную профессию с хорошей зарплатой, dental hygienist — это просто один из самых наилучших вариантов вообще. И в будущем с этим опытом можно доучиться и даже стать дантистом, если вам этого захочется. Следующее — это nursing, то есть медсестра или медбрат. Обучение займет примерно 2-3 года, а зарплата здесь составляет около 75-110 тысяч в год. Но плюшки этой профессии делают ее еще круче. Первое — это гибкий график работы, то есть вы можете выбирать между полной занятостью или частичной занятостью. Сюда также входят хорошие бонусы и льготы. Это, наверное, лучшая часть этой профессии. Бонусы включают в себя медицинскую страховку, которая покрывает дантиста в том числе, но самое главное, что это не только для вас, но и также для всей вашей семьи. Также возможность получить квалификацию через онлайн BSN, можно получить
получить бакалаврскую степень по сестринскому делу и зарабатывать еще больше. Кстати, можно отучиться на LPN, LVN. Это младшая медсестра, которая выполняет базовую медсестринскую работу, такую как измерение давления, температуры. Это обучение занимает 12-18 месяцев. Обычно это associate degree, либо же диплом в специализированной школе, то есть очень быстрый путь начать работать в медицине. Вы не представляете, как сильно я расстроилась, узнав всю эту информацию, поскольку я ужасно боюсь иголок, а с этим хочешь не хочешь придется работать, потому что это просто великолепная возможность и реально много хороших преимуществ, а я не могу ими воспользоваться. Номер 3 в нашем списке. Сюда же я отнесу Dental Assistant, то есть помощник стоматолога. Обучение здесь супер быстрое, примерно от 6 месяцев до года, и по этой причине зарплата также ниже, примерно 40-60 тысяч в год, но это отличный старт, особенно если ты хочешь быстро войти в сферу стоматологии. Опыт работы помощником также дает понимание работы клиники, общения с клиентами, процедур, и со временем ты можешь доучиться и стать dental hygienist, чтобы увеличить доход и открыть новые карьерные возможности. Раз уж мы уже говорим о медицине, здесь я также хочу добавить Radiologic Technology, то есть радиология. Это специалисты, которые делают рентген, МРТ, КТ и другие медицинские снимки. Обучение проходит 1,5-2 года, а зарплата варьируется от 70 до 100 тысяч долларов в год. Здесь также гибкий график, плюс идут бонусы такие же, как в нерсинге, то есть медицинская страховка, пенсионные программы и оплачиваемый отпуск. Но есть и нюансы. Работа связанная с излучением, поэтому важно быть внимательным и строго соблюдать правила безопасности. А также, если для вас это важно, здесь, как я знаю, не так много настоящего живого общения со своими пациентами. Номер 5 – это sonography, или УЗИ и ультразвуковые исследования. Если работа с техникой тебе нравится, и ты хочешь в то же время видеть своих пациентов и общаться с ними, тогда ультразвуковая диагностика – это крутой вариант. УЗИ делают при беременности, проверке органов, сосудов, сердца. Словом, здесь очень много направлений и работы тоже много. Обучение также занимает примерно 2 года, зарплата варьируется от 80 до 120 тысяч долларов, но есть один момент – это конкуренция. Она здесь намного выше, чем в других программах, то есть поступить не так легко. Углубляемся в IT, переходим к Computer Science, то есть компьютерные науки. Если тебе нравится программирование, технологии, создание софта, то Computer Science — это один из самых лучших вариантов для тебя. С Associate Degree можно получить базовые навыки примерно за год или 2. Вы можете сразу начать работать, или, если вам так хочется, можно продолжить до бакалавра и открыть больше возможностей для карьеры. Начальная зарплата после Associate Degree обычно 70-100 тысяч в год, а с бакалавром и опытом она растет еще больше. Один из самых больших плюсов этой профессии — это то, что эта профессия востребована почти везде, и можно работать удаленно, либо гибко по графику. Номер 7 — это Data Analytics, или аналитика данных. Работа для тех, кому нравится работать с цифрами и помогать компаниям принимать решения на основе данных. Обучение также занимает около 2 лет. Зарплата стартует от 70 тысяч в год. Можно работать в маркетинге, финансах, IT или медицинских компаниях. Эта работа позволяет видеть результаты своего труда, то есть отчеты, визуализации, прогнозы. Это все помогает быстро развиваться. Я в университете проходила аналитику данных, и хоть я и не люблю цифры, но мне это было очень интересно. Следующее — это paralegal, или помощник адвоката. Если тебе интересна юридическая сфера, обычное обучение на адвоката занимает минимум 7-8 лет, потом идет law school, потом идет bar exam. Это все очень-очень долго и дорого, поэтому для многих новичков в США есть более быстрый и практичный путь. Это стать паралигалом. Паралигалы помогают юристам готовить документы, проводить исследования по делам, общаться с клиентами и следить за дедлайнами, то есть все, кроме самого похода с клиентом в суд. Обучение здесь занимает год-два. Это может быть associate degree, либо это также может быть сертифицированная программа, которую также можно пройти онлайн. Зарплата на старте составляет примерно 50-70 тысяч в год, а с опытом в крупных городах до 78-85 долларов в год. Паралигал — это быстрый и практичный способ войти в юридическую сферу, получить нужный опыт и понять, вообще нравится тебе это или нет. Хочешь ли ты тратить и годы, и деньги в law school в будущем.
Вернемся к медицине, потому что я просто не могу не упомянуть эту профессию. Это respiratory therapist, то есть терапевт дыхания, либо специалист по дыхательной терапии. Это профессия для тех, кто хочет помогать людям дышать легче, например, пациентам, которые болеют астмой, либо пациентам после операций. Respiratory therapists помогают людям дышать легче, они одевают кислородные маски, они учат себя правильно дышать и следят за дыхательной системой пациентов. Обучение занимает 2 года, зарплата 65-95 тысяч в год. Есть возможность развиваться и специализироваться. График работы гибким, а также есть стандартные льготы, как страховка, отпуск и пенсионные программы. Ну и последнее на сегодня, просто как вишенка на торте. Если год обучения для вас по тем или иным причинам это много, и если вам нравится красота и эстетика, тогда я хочу добавить сюда esthetician, то есть специалист по уходу за кожей. Это очень классная профессия, где вы реально сможете начать работать быстро и зарабатывать хорошие деньги. Моя знакомая здесь в Нью-Йорке esthetician, она ходит на работу в красивом халате, у нее идеальная кожа, и она содержит себя и еще плюс помогает своей маме. Обучение обычно занимает от 4 до 12 месяцев, в зависимости от программы и штата, в котором вы живете. Это не университет, это программа, и таких на самом деле очень много, поэтому если вам это также интересно, то дайте мне знать, я расскажу об этом в следующем видео. Но зарплата стартовая здесь примерно 30-50 тысяч в год, а с опытом, с работой в салонах, клиниках или даже открытием собственного бизнеса зарплата может дойти до 60-70 тысяч плюс. Можно работать, как я уже упомянула, в салонах красоты, в спа, в клиниках, можно принимать частных клиентов или даже проводить онлайн-консультации. Это такой финальный вариант быстрых и выгодных профессий, которые реально позволяют войти в работу без 4 лет обучения в университете, получать хорошие деньги и накапливать опыт для дальнейшего роста. Я очень надеюсь, что эта информация была для вас сегодня познавательна. Профессий на самом деле еще больше, но я не хотела, чтобы это видео длилось час. Здесь я собрала топ самых высокооплачиваемых профессий, которые не займут у вас много-много лет, не заберут у вас последние деньги, и вы сможете совмещать учебу с работой, так как это нужно сейчас нам всем. А с вами была Карина. Увидимся в следующем видео. Всем пока-пока. 1, 2, 3, 4